включил. Хочу показать, как я меняю свечи на Opel Astra G. Для этого беру свечной ключ на 16, шестигранник на 30, ключик на 10. Вот такое приспособление вытаскивать свечи. Ну и сами свечи. Вот это я использую вот именно вот такие свечи. Очень нравится, машина хорошо идет на них и так далее. Так, откладаем это все пока в сторону. Берем ключик, берем шестигранник, откручиваем вот эти два болта. Вот один. Откручиваем вот этот второй. Снимаем заливную пробку, снимаем крышку, ставим назад пробку, чтобы ничего туда не упало. Берем дальше шестигранник и откручиваем вот эти вот 4 болта. Раз. Два. Три. И вот четвертый. Там вытаскиваем вот эту планку. Так, потом берем ключ свечной и откручиваем свечи. Потом берем вот эту приспособу и вытаскиваем их отсюда. Так. Ставим новые свечи и закручиваем на место.
Так, и последняя. Такс. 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 Ставим планочку назад. Берем ключик на 10 и подтягиваем. Так, теперь ставим назад крышку. Ставим болты крепления крышки. Вот и все. Надеюсь, кому-то это видео поможет поменять свечи самостоятельно.